Кіровоград відвідав надзвичайний повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Валентин Величко. Під час візиту він зустрівся із першим заступником голови облдержадміністрації Віктором Серпокриловим. Сторони обговорили можливі шляхи співпраці на міждержавному та регіональному рівнях. Посол наголосив, Україна для Білорусі є другим надійним партнером після Російської Федерації. Стосовно Кіровоградщини, то у нас Білорусь закуповує широти, олію, а експортує в область харчові продукти. Вот я, например, могу даже привести по Кировоградской области. В пределах 80 где-то миллионов будет товарооборот по году. Там у нас есть 11 месяцев, так? Так вот, только Шуротов поставлено на 40 миллионов и порядка 7 миллионов подсолнечного масла. Значит, вот. То есть украинский экспорт к нам ну, почти в 4,5 раза превышает наш импорт в Украину. И это нормально, и будут наращиваться. За последние годы установлено было целый ряд отношений это на уровне учебных заведений. Университет Украины с Могилевским университетом сотрудничает. Есть отношения на уровне наших предприятий, но нам надо дать новый импульс, вот, новую программу. Да, да, Очевидно, да. надо отработать план действий на этот год, связанный с реализацией вот этих вот отношений. Думаю, экономика, она должна идти рядом с социальными, с обыкновенными человеческими, людскими отношениями.